Когда проигрываешь 15, не так обидно, как когда проигрываешь 2, тем более последняя атака была наша. К сожалению, до этого в таймауте, ну, когда брали французы, я сказал, что делаем, если они не забивают, если забивают, я беру таймаут. Но не довели до логического завершения, повели, ну, <coughs> не отдали Михайлюку, когда должны были отдать Михаилюку мяч, хотя у него мяч был в руках после подбора, и он вернул Зотову и убежали в нападение. Ну и получилось, Марченко бросал уже, ну, вынужденный бросок, в принципе, правильно делал, бросал, но он, не, он неудобно, ну, там ноги не подготовил для броска, и поэтому так получилось. Обидно проигрывать, но ребята сделали все, что могли, вы видели. Они в защите бились, давно падение где-то не получалось, не получалось, много мазали, но могли выиграть в конце. Французы тоже, на них была ответственность большая. Вы видите, что французы тоже играли так, как позволяли мы им играть. Видели, что сегодня они играли более-менее нормально. Ну, по сравнению с играми с Сербией и с Италией, у них были две провальные игры. Не могу сказать, что они перегорели, они были готовы, они хотели попасть в восьмерку лучших команд, но где-то чуть-чуть, знаете, вот все время мелочи Бывает такое, что все время мелочи какой-то не хватает. Там где-то подбор лишний проиграли, там не защитились, там перехватили, но не забили, два штрафных в конце не забили. Да? Ну, вроде <свечес> все шло к тому, что мы переломили игру и должны сравнять и выйти вперед, но не не получилось. Потому что наша команда э, да, и имеет. Такой состав, что нам нужно играть от защиты. И когда мы играем агрессивную защиту и выкладываемся на 110 то что я всегда говорил, тогда у нас получается играя в нападении, мы убегаем в быстрый отрыв, забиваем легкие очки. К сожалению, в нападении, да, очень, очень ну, э, очень тяжело нам играть против э, команд, потому что э, у нас не все игроки могут обыгрывать один на один, да, мы, мы много игроков зависимых. То есть для них нужно создать условия, мы пытаемся создать, чтобы они могли проявить свои лучшие качества. Поэтому то, что с Латвией, с Хорватией, допустим, ну, сыграли на 110. Вчера с черногорцами первую половину отлично провели, потом во второй начали шапками закидывать черногорцев и получилось чуть не проиграли. Сегодня сыграли ну, тоже практически, я думаю, по процентов на 100 от максимума, потому что ну, могли добавить, там забить до да, большей больше нереализации реализовали много моментов, те, которые могли ну, забить, создали, но... Это игра, опять же, я говорю, это дети. Здесь тяжело, знаете, как предугадать, что как, как ребенок ну, поступит в какой ситуации иногда бывает что ведут в другую сторону делают другие комбинации не то что вообще которых у нас нет но в принципе постепенно более не менее они от игры да вот ну, за исключением этого провала двух игр с сербами и с итальянцами более не менее они стараются выполнять там где они Чет, четче выполняют, там у нас получаются игры. У нас теперь следующая Олимпийская ну, игра за, за золото Олимпиады, будем так считать. Да, э, э, Чтобы не, не опуститься ниже. Я не знаю, на кого мы там попали, или на шведов или на латышей. Поэтому первая игра будет самая важная. Если выигрываем первую, мы, мы, получается, остаемся, выигрываем, проигрываем. То да, не хочу говорить. Ми настроїлися на ігру, вболівальники нам допомагали. Все було добре, але останній трьохочковий. Дещо виходило, виходило забувати, але не завжди були пробіжки необдумані дії. Ну, нам дуже була потрібна ця перемога, але, на жаль, не вийшло. Ну, будемо намагатися боротися, щоб не попасти в дивізіон Б. Хотілося б попасти в 1-8 фіналу, але на жаль.